Путин, не показывает своего желания завоевывать там, дальнейшее территориальное заявление Украины. Я всегда везде говорил, что Путин не интересен ни Донбасс, ни Крым. Для него это все лишь козыри в своей внутриполитической игре по укреплению своего авторитета в России. Знаете, что после аннексии Крыма его рейтинг поднялся там до 83 или 85 процентов. А дальше, если бы мы все-таки убрали бы его террористов, вышвырнули из Украины, то в России бы был подорван миф о всесильном Путине, о мачо, о том человеке, который царь горы. Поэтому он и сделал последний ход в этой игре. Он навел свою регулярную армию в Украину, в Донбасс. И он не афишировал это, он до сих пор не признает официально данных действий. Он не получал на это решение Совета Федерации, таким образом нарушил в тысячный раз Конституцию Российской Федерации. Но он понимает, что дальнейшая эскалация конфликта с его стороны все-таки подвигнет западные страны к каким-то более резким санкциям, самая резкая из которых является отказ от приобретения нефти и газа. И поэтому он заинтересован политическим методом методами требовать от Украины какого-то особого статуса для русского языка, какого-то особого статуса для самоуправления на Донбассе. Время покажет.